Ребята, всем привет! Иду сейчас в свой старый лагерь. Вот пробираюсь через чащи. Не был я тут уже все лето, ну полгода где-то не был, да. Весной последний раз сюда приходил, тут все заросло. Идем смотреть, что тут. Ого, ребят, смотрите, как мой лагерь зарос. Ничего себе, только елочка моя осталась, кто помнит, я ее тут садил. Вот она, где она тут, блин, вам, наверное, не видно. Вот она, растет. Фу, мародеры юрту уничтожили, помню, что уже вроде показывал. Разобрали на арматуру, а клеенку он выкинули. Все заросло, конечно, капец. Вот, пришел сегодня с собаками. Вот что тут болото, это мое старое. О, болото еще и стоит, посмотрите. Только тут уже все прям поуничтожено. О, это капец. Так, ребят, сейчас чуть-чуть поубираем эти вот ветки, чтобы хоть чуть-чуть окультурить. Вот так вот. О, чуть сейчас пообламываю, чтобы чуть-чуть хоть окультурить. Просто пришел посмотреть вообще, что тут как. Тут это же мое старое еще место. Ребят, чищу тут. Вот развел костерчик, подсобирал тут мусор. Какие-то свиньи сюда приходили, бутылок там понакидывали, пособирал, тут полил. Ну, смотрю, это если это давно сюда никто не приходил бы, все так позарастало прямо. Чуть тут сейчас уберусь, сходим на озеро, посмотрим, что там. И потом я у вас спрошу один вопрос, то попозже будет. Ребята, решила так старую клеенку спалить, чтобы тут не засорять пространство. Я хотела у вас спросить, что вы думаете, если, допустим, прийти и возобновить этот мини-лагерь мой старый, построить новую юрту, вот здесь, вот посмотрите, построить новую юрту, ну тут где она была, получается, вот это все почистить, может каких-то еще цветов посадить, каких-то еще пару елочек посадить, ну возобновить-то как раньше было, посмотрите, года два назад, год назад где-то, может, да, где-то года два назад, посмотрите видео, я только тут практически и снимал, там где пожар еще был, вот это все, посмотрите, зайдите. И увидите тогда. И сделайте такое же мне. Тут будет юрта, тут красоту тоже какую-то наведем. Стоит ли вообще вернуться и возобновить этот лагерь? Я думаю, потому что, не знаю, нужны ваши ответы. Напишите в комментариях, стоит ли такое делать или нет. Тут, конечно, красота, ребята, в этом лагере. Раньше была, готовили колбаски, переходили сюда с друзьями, а сейчас все заросло. Просто все. Бьюнов, помню, еще когда-то тут на раколовке ловил карасиков. Поэтому напишите в комментарии, что делать. Я смотрю, тут много ежевики вот растет, заметил. Посмотрите, тут везде она есть. Вот, вкусная, сейчас поедим. Ну, там дальше ее будет больше. А ну, вот еще растет ежевика. Тут прям поля ежевичные в этом лагере. И ежевика уже такая прям поспевшая. Это тоже кину, пусть сгорает. Но тут уже не надо, оно валяется тут все. Старое уже. Только засоряет местность. Эти все бумажки, вот это вот все спалим сейчас. Надо попалить. О, все. Вот так вот. Все, пойдем сейчас ежевику поедим и на озеро зайдем. Пришел к этим ежевичным полям. Посмотрите, сколько ежевики. Уже, помню, показывал. Сейчас выйдем там, где ее много. Посмотрите, вау, сколько тут ежевики. Их ежевика растет. Много довольно таких. Сейчас надо покушать. Какая красота. Это самая вкусная ягода. Лесная ежевика. Она маленькая, но такая вкусная. Дикая ежевика именно, не домашняя. И такие поля, это просто для меня сокровище. Найти и поесть. Хоть она и маленькая, но тут ее куча. Можно есть, наедаться сколько хочешь. Вот. Посмотрите, сколько ее. Вон еще там растет.
тут все-таки влага есть. И она тут растет. Так, сейчас ходим на озеро. Там тоже должно быть. Там вроде более крупные есть. Если я не ошибаюсь. Вот тут такая мелкая. Более мелкая такая. Ну, много. Много. Подходим к нашему озеру. Посмотрите. Какая-то вроде даже рыбка крупная прыгала только что. Видел. Тут тоже ежевика растет. Сейчас покушаем, думаю. Надо покрупнее найти. Помню, здесь где-то была. Вот, крупная. Хорошенькая ежевика такая крупная, крупнозернистая. Какая-то все-таки красота. Прийти в старые места, где ты раньше был, рыбачил. Помню, тут еще сетку. Вау, посмотрите. Рыба, ребята, видели? И пузырьки такие пошли. И камыши зашевелились. Я думаю, видели, вон пузырьки даже такие. Что-то хорошее стояло. Но я помню, что зимой, когда тут передуха была, видел такого голавля где-то на 2 килограмма. Кто помнит видео. Это давно было, 2 года назад. У меня же отсюда очень много видео есть, всяких просто. Тут снимал, блин, пока не перебрался на озеро. Ну, на лесные заливы, лесной лагерь. То был здесь. И кайфово было. Сейчас уже тут скучно. Ну, хотите, можем восстановить этот мини-лагерь. Видео, если хотите такое, то говорю, можно восстановить мини-лагерь, взять верши, какую-то, может, коротенькую сеточку тут кинуть, порыбачить, взять юрту, приготовить колбаски в казане, старую рубрику. Если хотите, дайте мне знать в комментариях. И я, может быть, реально такое сниму. Ветер качает то робкий, то смелый. Белую ночь, час, когда я усну, приснится мне сон удивительно белый. Птица взмахнет волшебным крылом, и я появление твое угадаю. Белую ночь мы с тобою уйдем, куда я не знаю, куда я не знаю. Белая ночь опустилась, как облако, ветер катает на юной листе. Слышу знакомую речь, вижу облик твой, ну почему это только во сне? Белая ночь опустилась, как облако, ветер катает на юной листе. Слышу знакомую речь, вижу облик твой, ну почему это только во сне? Что, ребята,
Лагерь я проведал, поэтому буду идти домой. Сейчас чуть-чуть поем ежевики. В принципе, чуть почистили, узнали и жду ваши комментарии. Что вы напишите? Если стоит возобновлять лагерь, то значит возобновим обязательно. Если не стоит, то не будем. Ну что, ребят, буду я ехать домой. Так что, кому понравилось такое вот видео, поставьте лайк. Обязательно подпишитесь на канал и обязательно напишите комментарий. Всем пока!